В январе 2020 года снег был. Вот он где был. Приветствую вас, друзья. С вами Дмитрий Петровский. Вчера мы благополучно отпраздновали Рождество, а сегодня вышли на ПВД. Поход выходного дня. У меня оператор работает только на полставки. Но сегодня как раз тут слушай. Так что руки у меня сегодня будут свободные. Можно заниматься бушкрафтом, не отвлекаясь. Дрова немного сырые, но это ничего. Как доказывает практика, в умелых руках горит все. Пока костер разгорается, установлю гамак и будем отдыхать. Что-нибудь приготовим вкусненькое, поделимся своим рецептом. Ну и вообще, я думаю, будет интересно. Итак, дамы и господа, буду печь картофель с салом. Для этого я совершаю вот такой разрезик, дольку вырезаю. Главное не отрезать себе пальцы. Все остальное суета. Главнее всего не резать пальцы, а все иное. Итак, вставляем сало в это. Этот желобок прижимаем плотненько, и дальше фольга. Обматываем. Ну, соль, перец и другие специи по вкусу, это уже дело индивидуальное. Но мы забыли. Оборачиваем. Плотненько. Вот. Такие шарики делаем и повторяем данную процедуру энное количество раз в зависимости от количества участников и их аппетита. Ну, я думаю, то, что я сейчас делаю, объяснять не надо. Ну вот, костер горит, дым идет, картошка печется, водичка в котелке греется. Можно отдыхать, курить, наслаждаться прекрасным зимним теплым вечером. Дрова были сырые, поэтому держали не 20 минут, а полчаса. Теперь достаем, пущай остынет. Вот такая у нас получилась кулинария. Сейчас накормлю оператора. Если выживет, поем сам. It's a high time for a tea break. Ну вот, поели, теперь можно и поспать. Ой, свої сину, бо діди йдуть, вони тебе в торбу візьмуть, візьмуть тебе у торбину, та й занесуть у кропиву. Ти в кропиві пожалися, і з дідами посварися. Ой, спи, сину, бо діди йдуть. Гамак
а під гамаком нора повна добра. Ку-ку, ку-ку. А вот и грибочки. Ну вот, дорогие друзья, наш праздничный ПВД подошел к концу. Не ленитесь ставить свои лайки, дизлайки, пишите комментарии, подписывайтесь на канал «Вольная жизнь». А у меня пока все. До новых встреч. Гуля, батько, степа мій.